Я боюсь тебя, жизнь. Уже многие годы я не живу, а прячусь от жизни. Стараюсь ее перетерпеть, переждать, но никак не прожить. Я не могу сказать, я живу у тебя, жизнь. И тем более, я люблю тебя, жизнь. Скорее уж я терплю тебя, жизнь. Я вздрагиваю, замираю, цепенею, тогда, когда она вдруг замечает меня и начинает пристально приглядываться ко мне, словно определяя, взять меня за рога или махнуть рукой или ногой. Не помню, когда жизнь жизнью вдруг превратилась в созерцание жизни. Наверное, тогда, когда марсиане высадились на Землю. И я пряталась вместе с Брэдом Питтом в темном подвале, высматривая в узенькое окошко под потолком не марсиан, а тебя, жизнь. Это марсиане так напугали меня, что теперь я все время прячусь и боюсь их всех. Я вижу в каждом приближающемся ко мне живом угрозу огромного марсианина, от которого мне хочется мигом сбежать и спрятаться в том темном подвале, даже если там и нет никакого Брэда Питта. Я боюсь тебя, жизнь.